прогноз. Итак, друзья, смотрим подготовленный мною материал. Через призму времени и цифр будем совместно с вами разбираться, что произошло на рынке жилой недвижимости города Львова. Перед вами карта западной части Украины, куда входят 8 крупных областных городов-центров. Сегодня мы говорим о городе Львов, показываю указочкой. Период сравнения будет у нас всего лишь 1 месяц. Помните, что погода рынка недвижимости называется «Мой канал». Я каждый месяц рассказываю вам о погоде, которую фиксирую с помощью программного обеспечения Olymp News. Итак, основные параметры, которые характеризуют состояние рынка недвижимости на конец июля 2026 года. Население довоенное 721 тысяча. Думаю, друзья, сейчас Львов без преувеличения город-миллионник, потому что за счет внутренних переселенцев в городе явно больше живет население, но это мои предположения. Напишите, львовяне, кто меня смотрит. Количество предложений на рынке жилой недвижимости уменьшилось до 9520 объектов жилой недвижимости. Это первичный, вторичный рынок, что на 2,4% меньше, чем это было в предыдущем месяце, в июне месяце. Напомню вам еще раз, я работаю с большими цифрами, количество предложений – это не продажи, это зафиксированные с помощью программного обеспечения Olymp News объекты недвижимости, которые выставляются для продажи. Я мониторю все крупные интернет-порталы, доски и так далее. И через призму вот этих больших цифр у меня есть достаточно четкое понимание процессов, которые происходят на рынке Украины. Видим, что выборка репрезентативная, то есть огромное число объектов для сравнения. Она также однородна, так как я еще применяю метод классификации. То есть я классифицирую недвижимость, и об этом мы сейчас будем говорить. Социальное жилье, вторичный рынок показало себе за месяц ничего себе, плюс 0,95% роста, почти 1%. Это много, друзья, даже для города Львова. Социальное жилье, аренда подорожала. Здесь мы сравниваем первый квартал 2026 года с со вторым кварталом 2026 года. Подорожала аренда на 0,68%. Квартиры эконом-комфорт бизнес-класс, это у нас также, друзья, вторичный рынок, выросли на 0,95%. Ну, можно, да, смело говорить на процент. А вот первичный рынок квартиры эконом-класс, это самые бюджетные квартиры, которые строились в городе Львове, они подорожали за месяц аж вообще фантастическая цифра – 2,16%. Первичный рынок комфорт бизнес-класс также подорожал на 1,58%. Ну и первичный рынок элитный класс подорожал на 1,36% за месяц. Итак, подводя итоги, как я говорил в анонсе, по первичному, по вторичному рынку мы видим динамику роста. По первичному рынку порядка 1,5%, а по вторичному где-то порядка 1%. Ну, чуть меньше, 0,95%. Переходим от обобщенных данных, друзья, к более декомпозированным данным и будем уже разбираться, что произошло с тем или иным классом уже в разрезе административных районов города Львова. Перед